Всем привет! Вы на канале Настя Грей. Меня зовут Настя, и мы в этом видео будем рассказывать о зимнем лесочечке. Сейчас я вам покажу зимний мой лес. Вот вы видите дерево, оно зеленое, но вы не видите, потому что я сделала фон серым. Это дерево посыпано снегом. Вот снеговик, который я сделала вручную. Я вам сейчас покажу, как он светится в темноте. Наверное, его не видно, потому что... Сейчас я его включу. Ну вот. Вот эта елочка, она посыпана снегом. Вот это снеговик, который с пузырями. Сейчас я вам покажу, как он светится в темноте. Вот, вы видите, как он сияет. А вот это... две шишечки, которые посыпаны снегом тоже. А вот это гнездо, которое будет висеть на дереве. Вам это очень понравится. И если вам понравилось в этом видео, ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. Вы были на канале Настя Грей.